Верховному командующему давно даны поручения и принимаются все необходимые меры для обеспечения безопасности. У бункере заметушилися. На России впервые заговорили про найстрашнейший сон Путина. Мне бы очень бы не хотелось бы на самом деле, чтобы получилось, вот, что кто-то потом напишет книгу «Война, в которой победил Зеленский». Давайте начнем с карты. Поставим карту Куди можуть достати наброні ракети? Ось так вона виглядає. ужасающе. Действительно так. Жахливо не те слово. Невже «Атакамс» дійсно змінять хід війни, і пропагандисти вже готуються до найгіршого сценарію? Буду бити в відповідь по нашим станціям і. Енергетичним комплексом вітаю. Я Інна Набок. і у цьому випуску зібрала для вас заяви російських пропагандистів, які красномовно свідчать про те, що путіністи зараз дуже бояться, і можливих перемовин і ударів далекобійною зброєю по території Російської Федерації, і, звісно, свого майбутнього, яке котиться на дно цивілізації. Бо ж дивіться, як заговорили слава Україні! Героям слава, бо Україна була, є і буде. А на болотах настільки стало трівожненько, що рупори бункерного вже не в силі це приховувати. Приміром, відомий військор Сладков найбільше хвилюється через те, що у відповідь на російські удари по українській енергетиці хтось випадково захоче рознести енергетику на Росії. Тяні можуть бити сьогодні по другим городам, тільки только Курск, но річ ідеот. О двух вариантах, если э, решения будут принимать чисто украинцы, конечно, это будет ответ за э, наш массированный налет, совершенно совершенный нами недавно, по энергетическим объектам, э, будут бить э, в ответ по нашим станциям э, и энергетическим комплексам. Я думаю, так, если Будет решать запад, Западный штаб, то, безусловно, попытаются э, добавить крови во всю эту ситуацию. Будут бить по городам, будут бить по, безусловно, военным объектам. Это штабы округов, и, э, штаб округа армий, это аэродромы, это склады, которые у нас есть. Вот. От бачите, як заговорили. Але чомусь ніхто з них так і не спромігся визнати, що не треба було розпочинати цю страшну війну, і, звісно, не треба було бити по Україні. Натомість тепер думають, гадають, куди то ховатися. Давайте почнемо з карти. Поставимо карту, куди можуть настати наброні ракети. Ось так вона виглядає. Виглядає ужасающе. Дійсно так. Як думаєте, а які шанси, що може, хоч зараз вони зрозуміють, що їхня СВО остаточно звернула кудись не туди? Напишіть у коментарях. Тим часом уся ця ситуація не подобається і кремлівській верхівці. Путін терміново розпорядився вжити всіх необхідних заходів для забезпечення безпеки всіх об'єктів критично важливої інфраструктури, у тому числі і Кримського мосту. Верховному команду давно дане поручення і приймаються всі необхідні міри для обеспечення безпеці всіх об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі і маста. Після цієї заяви вусатого кремлівського тергана градус напруги в московських студіях ще більше підвищився. І ось Кабєєва вже настільки налякана, що пропонує діяти негайно і рішуче. пришло время что-то где-то взорвать осталось придумать где Но... как рядовой Влад... гражданин нашей страны Владимир Владимирович... какие есть варианты ответа О... кроме Ольга, ядерной бомбы Ольга, это действительно главное значит, вот а это все вот вокруг да около правильный ходят. вопрос правильный вопрос значит Владимир Владимирович когда его спросили про эти дела он сказал что во всяком случае всегда оценивается ситуация ответ будет военным комплексов которые могут не нести не ядерное Боеприпас у нас предостаточно. Они обычно у нас двойного назначения: либо в неядерном исполнении, либо в ядерном исполнении. Какие это будут комплексы, я думаю, это право выбора Министерства обороны и какие объекты, как говорится, пострадают у противника. Неядерный сармат. Нет. Исключая межконтинентальные баллистические ракеты и баллистические уже... ракеты Что? морского базирования. Это все-таки стратегическое оружие. Есть оперативно-тактические комплексы, есть гиперзвуковые высокоточные комплексы, есть новые комплексы, которые еще нигде не показывали, но, возможно, предоставится возможность их испытать. То ядерный удар отменяется? Чи как? Якось от дуже швидко пропагандисты увімкнули задню. І тепер кажуть, що нанесення удару ядерною зброєю – це дуже чутлива тема. И официально офіційно на нову ядерну доктрину. Удар Атакамсами шесть штук пролетело в нашу страну по Брянской области. Это повод применить ядерное оружие? Нет, это повод. Есть дать... возможность. Это повод дать... нанести ответный ядерный удар. Значит, это повод на от... военного ответа. Военного ответа. Какой? А кому? Что? Кому? Бить Там... да. Украине ну, знаете, здесь, или изготовить ну, ракету? Еще раз возвращаюсь к словам Владимира Владимировича. Он Говорит, каждую ситуацию по месту тех паспортов. Нет будет обсуждать Министерство обороны, средства разведки у нас есть. Докопаемся, кто это сделал, найдем командира и так далее. Мы понимаем, что это чисто не... Что хрен. там копать? Нет. Они не скрывают. Я вам скажу... Чувствительная атак... тема, подождите. все боятся предполагать, апеллируют Владимир Владимиру подождите. Владимировичу. Наверное, Значит, это запускать ракеты Атакамс могут не только американские установки. Такие МЛРС есть у Британии. Ракета, у французов. Чья? Ракета американская. Владимир Владимирович. запустить могли вот с другой установки. Да какая разница? Вы хотели бить по Курской Ваша области, ответ, удали по Брянске. Ой, нет, не значит, стыковочка. если эта остановка не американская, отвечать мы будем тем, кто выпустил шасси для этой установки или носитель или руль или магнитофон понимаете британцы известные провокаторы они сейчас подняли уровень мы травы, вас тоже поймите устраивает. правильно не провоцируем это просто вопрос у провоцируй, каждого провоцируй. гражданина нашей конечно, страны на устав. никто не знает ответ случай, если он не, дальше, не будет дальше эскалироваться скорее всего не приведет к ядерному Атв'яту з нашої сторони, схожа тема настільки чутлива, що пропагандисти готові навіть один одного загризти. Бо як бачите, Скабєєва, яка дуже часто в ефірі брязкає ядеркою, не дуже задоволена тим, що Путін не хоче її застосовувати. Бо ж тоді виходить, що він збрехав. І тепер в очах всього світу, і до речі, самих росіян, він нікчемний боягуз навіть після помпезного представлення оновленої ядерної доктрини. Почему над Черным морем летают американские тяжелые беспилотники, те же Global Hawk и Reaper, которые снимают разведную информацию с нашего Крыма, передают эту информацию на системы Хаймерс и установки Атакамс, для того, чтобы они стреляли по нашей территории. Там штаб Черноморского флота разбомбили, наш большой десантный корабль «Цезарь Куников» Повредили на заводе залив и так далее и так подобное. А мы почему-то с ними цацкаемся, нейтральное воздушное пространство. Да они прямые участники боевых действий. Они этого не скрывают. Почему мы должны быть вежливее, негодяев? Надо поступать с ними так, как они ведут себя по отношению к нам. Решительно, бескомпромиссно. И пусть они, что хотят, там гавкают у себя. Что хотят, пусть пишут. Мы защищаем свой суверенитет, независимость, свои национальные интересы. Мы защищаем русских людей. Так будет везде и всюду. И если русскому гражданину России э, доставят какой-то ущерб, как-то его обидят, оскорбят, мы будем принимать меры. Звездно с тем пропагандиста не может смириться. Бо тепер пазлик то склався, і виходить, що насправді Росія не здатна вести ширшу війну, ніж вона вже веде в Україні. А погрозами в бік заходу і ядерним кайком Кремль просто блефує. Тож його посіпаки вперше заговорили про перемогу України, яку раніше навіть уявити боялися. Хотілось б на самому ділі, що получилось, от що хтось потом книгу війна. В катри побіділ Зеленський, а к тому все ідуба більше дійшло до того, що Гаспарян зізнався, що навіть почав дивитися наше телебачення, щоб зрозуміти, що українці думають про росіян. І тепер у нього паніка. Бо чомусь українці то радіють дозволу від США бити далекобійною зброєю по Росії. Цікаво, чому б це. Хотя пропагандиста больше волнует, что теперь с этим всем делать и как россиянам жить, осознавая, что их ненавидят миллионы. Когда начиная с 2014 года русских на Западе начали расчеловечивать, то Украина возвела вот это совершенно абсолютно. Вопрос, что делать с этим совсем после. Потому что останется население с абсолютно размытым э, представлением о том, что такое хорошо и что такое плохо. Вот, чтобы не быть голословным, я вам могу сам сказать, что э, вот, э, однажды я сделал над собой вот усилия. У меня не было эфиров в этот день, и я просто вот как включил, так на протяжении шести часов подряд я смотрел вот этот хуторской марафон. Вы знаете, на четвертом часе я уже сам мог сказать славу Украине. Кто и как будет прививать, что такое хорошо и что такое плохо, для меня вот в данный конкретный момент, это превеликая загадка. И, честно говоря, я даже не вижу попыток каким-то образом вообще эту ситуацию начать осмыслять. То есть все понимают, да, они там зомбированы, они вроде как православные, но идут, крушат, православні храми, а далі -то що з ними делать? бачите, як швидко змінюється риторика московитів, і схоже, далі буде ще цікавіше. Бо не встигли кремлівські пацюки відійти від новини про Гатакамси як знову? The price, the price, the price. Вчора чинний президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден схвалив постачання Україні протипіхотних мін. І це посилить українську оборону від наступу військ Російської Федерації. Пентагон вважає, що надання мін є одним із найбільш корисних кроків, які адміністрація Байдена може зробити, щоб уповільнити наступ Росії. І ці новини теж не сподобалися пропагандистам. І на болотах чергова істерика. Як нам реагірують Пентагон. підтвердив, що Україні передадуть запрещені Атавським договором проти піхотної міни. Звісно, знищити е, ці... эшелоны, которые везут эти э, противопехотные мины. Разговор о том, что уничтожать станции, где перебываются на границе Украины и Европы э, вагоны с широкой, э, вернее, с узкой европейской колеей в широкую российскую колею, давно идет, но почему-то это никто не делает ни на границе, ни в Чопе, ни на границе с Польшей, ни на границе с Румынией. Да, конечно, мы начали уничтожать Портове сируження там Ріні, Ізмаїл, там в Одесі і так далі. там в падемости із Румунії. но не все, ні до кінця. Я ж нагадаю, окупанти самі активно використовують протипіхотні міни всіх видів. і Україна навіть збирає для Гаг доказову базу про масове використання Росією протипіхотних мін проти українців. Але ж про це путіністи мовчать. На том месте ПАР хочу по Украине еще больше. А еще хочу, чтобы мы с вами засынали вот так. Чтобы засыпая они перед ними, вот эта чудовищная картина была, что русские мстят и мстят э, мощно и решительно, невзирая ни на какие э, там побочные эффекты. Нас трогать нельзя. Конечно, здесь присутствует высокомерие, мы русские. и на русских нападать, русських обіжать недопустимо. І це треба вбити в голови всім агресорам, всім мерзавцям, які точать на нас зуби і ножи. І це чергове дно. Та зараз з їхніх абсурдних студій перенесемося на фронт. Бо й там у росіян не все за планом, а пропагандисти традиційно замовчують правду. А от самі вояки бункерного втомилися мовчати. Наступи відправляють на убой. без разведки или неточных разведданных, пришли сюда защищать Родину, бороться с фашизмом. И сталкиваемся с таким беспределом Донецкой Народной Республики в отношении простого солдата Российской Федерации. После этого обращения, возможно, вы нас больше никогда не увидите, потому что нас... обнулят, отправив последний путь на задание. Тільки давайте продовжувати підтримувати Збройні Сили України. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!